Симистор – это два теристора, два теристора, два элемента, но только собранных в одном корпусе. Плюсы в чем? Он, по сути дела, получается дешевле, меньше, проще, меньше места занимает. Но а минус в чем? Что кристалл становится в два раза меньше. Он меньше выдерживает ударные токи, меньше выдерживает нагрузки, перегрузки и все остальное. То есть мы семисторы применяем, ну, как я уже говорил, там, с четверным запасом, но в моделях только до 4-4 киловатта то есть 5,5 кВт, она уже идет на тиристорах. Ну, для сравнения, допустим, 40 амперный семистор выдерживает где-то 800 ампер ударный ток то 70 амперный тиристор 1,4 кА. То есть, ну вот так. То есть, если подсварочное оборудование, то хотя бы 5,5 ну, кВт. То есть там, где уже стоят тиристоры. Хотя вот эти модели тоже изумительно работают. Но правда на вот такие сварочные аппараты которые варят э, такие маленькие детальки, даже не знаю как называются, э, на автозаде. Вот у нас брали там целую целую линию, так, всю линию оборудовали. Линию. Да. Ну это ну, такая горелочка, там такая бобиночка, ну, вот что-то оно маленькое там варит. Ну а так разницы нету, любое. Ему нужно давать, отдыхать и... Нет, нет. нет. Что? Режим работы круглосуточный, непрерывно. Сварочные работы, что можно. Ну, стабилизатор, стабилизатору mm -hmm. разницы нету. Ему важна нагрузка и входное напряжение, ток. Вообще, по сути дела, мощность у стабилизатора называют, ну, я считаю, неправильно. У основной параметр это ток. Но ну, мощность у него зависит от входного напряжения. А ток, ну, не меняется. Вот стабилизатор во всем диапазоне отдает 6, 16, 16 мм, через себя пропускает. Все. А мощность, ему разницы нет, это будет 5 киловатт лампочек. Вот они испытываются у нас на производстве. Нагрузка на них, он каждый после сборки и регулировки, он в течение 6 часов прогревается, каждый стабилизатор. Они испытываются на лампочках на полной мощности. То есть на него подается 150 вольт через понижающий трансформатор, и включаются лампы накаливания, киловаттные, полтора киловаттные, там разные, на стендах. И вот включаются на лампы. Лампа накаливания на самом деле имеет пусковой ток где-то от 10 до 15 крат, гораздо больше, чем двигатель. Холодная лампа накаливания гораздо больше кстати тоже прошу прощения одна из ошибок на вводе стоит автомат 25 ампер запакованный запечатанный да там со счетчиком люди покупают 11 киловатт